Ой, ну что вы, ради такой девочки даже новую перчаточку одел. Так, что у нас тут? Резинка жив, диск жив, борт этот жив, резина жив. Ага, что? Нормально. Вай, открывайся. Так. Надо? Чистенько. Вай, что ты? Тачка для лентяя. Ой, что ты будешь делать, а? Тут муха даже не была. А если была, то в белых тапках. Вообще, ты посмотри, что за ляля, а? У нас на Кавказе руки бы оторвали. Вместе с машиной. Резина огонь. Ну, давай посмотрим, что внутри. Заглянем. Так, тут что? Тут прям ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, святый Боже. Если бы ты еще автоматически закрывалась, я бы тебя сам купил. Пизжу я, не купил бы. Ну, где там твоя точка G? Ну, пожалуйста. Ну, не будь врединкой. Молодечек. Twin Power Turbo. Норм. Ну давай. Так. Что-то как-то она попердывает. Что-то как-то мне не нравится. Навигация. Бэк-камера. Ну, ничего не горит. Надо отдать должное. А чё ты? Я же в паркинге стою. Ты чё? Пафнутий? И чё? И всё? Вай, что ты? Вай. Можно вот так вот раз. Перископ поднять. Перископ опустить. Ну, базара, ну. Ништяк, сумочка на месте. Что тебе надобно? А? Сейчас как воткну в заднюю передачу. Как поеду. А потом еще вперед как поеду. Так, пошли послушаем, что там. Ай. Красота. Гидрики стучат в жопу.